Эфир нашего телеканала продолжит программа «Актуальное интервью». В студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. 12 июня в Российской Федерации отмечается как один из самых молодых государственных праздников Родины. Это День России. Гость нашей студии сегодня Антон Васильев, председатель молодежного парламента республики, студент Северо-Восточного федерального университета. Антон, я тебя приветствую. Здравствуй. Здравствуй, Иван. Наткнулся я на такую информацию, что по данным опросов, который провел Левада-центр в 48 регионах страны, только 49% россиян правильно смогли назвать этот праздник. С каким важным историческим событием связана эта отмечаемая дата? И, естественно, о празднике. Так, с такой информацией тоже я на самом деле ознакомлен, наслышан о такой проблеме, скажем так. Что хочется отметить, то что, да, действительно, немногие у нас знают, в частности, и молодежь, и взрослые, о том, что 12 июня у нас это день принятия декларации о государственном суверенитете РСФСР, которая была принята в 1990 году, и, собственно говоря, с которой у нас ведется, так сказать, отмечается этот праздник, День России. Немножечко в историю продолжим окунаться. Молодежь всегда была на первых рубежах. Это и БАМ мы строили. Далеко ходить не надо, и Нерюнгри строили с молодежью. Мегастройки были с помощью молодежи в свое время выполнены в советское время. Но была единая комсомольская организация, которая всех объединяла целью, душевным порывом, заветами коммунизма и прочее, прочее, прочее. Какие смыслы идеи сегодня могут объединить нашу молодежь и объединяют ли? Смыслы идеи. Так, я тут по большей степени, наверное, буду отталкиваться от той проблемы, которая стоит перед нашей молодежью. Непосредственно та проблема, на которой я сам лично ориентируюсь, которую считаю верно подмечаемой, это проблема атомизации общества. То есть люди у нас сейчас ратуют лишь за то, чтобы, скажем так, быть в порядке лично самому, а о других, каких-то третьих лицах ей думать не хочется. То есть есть четкое отделение в обществе у нас между «я», есть отдельно при этом какое-то общество, есть какое-то государство. Я думаю, это проблема, которую сейчас нужно в целом всем решать. Каким образом? Это тем, что нужно начать понимать, что ты не один, не стоит на себе лишь замыкаться. А какая идея может людей объединить? Я думаю, в целом сейчас очень хороший тренд у нас показывает тот период, который мы с вами пережили, период коронавирусной пандемии. В период пандемии у нас начали появляться, скажем так, творческие коллаборации, в частности, люди, даже находясь на дистанции друг от друга, начали общаться для того, чтобы создавать контент, привлекать аудиторию. И я думаю, это такой очень хороший тренд, который нужно и далее поддерживать. В целом он очень активно развивается, и объединять людей на создание чего-то, то есть направлять их в созидательное русло, я считаю наиболее правильным. В принципе, можно тут и в обязательном порядке упомянуть и то, что активно, я очень был даже удивлен, молодежь пошла в волонтерство. Да, конечно, это стоит упомянуть, поскольку, насколько я знаю, у нас огромное количество студентов, это и студенты, то есть вузов и СПО, они приняли участие в всероссийской акции «Мы вместе» и, в частности, оказывали помощь в рядах волонтеров-медиков и волонтеров, которые у нас развозили продукты питания в тот период, когда это было наиболее проблематично. Но ты как представитель молодежи, в том числе творческой молодежи, не будем скрывать и этого, какие сейчас основные тренды и какие основные проблемы у молодежи? Потому что вроде с одной стороны и цифровое пространство, и очень много информационных ресурсов, где молодежь обычно выставляется в виде каких-то потребителей и сиюминутную выгоду ищут, сиюминутное богатство, сиюминутное обогащение. Но в то же время есть же сейчас и огромное количество и молодых ученых, и молодых каких-то талантливых ребят, о которых мы, к сожалению, мало знаем. Все-таки какая тенденция сейчас идет? Все-таки вот к деструктивному, скажем так, развитию молодежи или все-таки к созидательному, позитивному? Я все-таки считаю то, что по большей части у нас идет тренд как раз-таки созидательное русло направленный. Какой самый главный тренд, я подчеркну, это тренд на образование, который у нас сейчас наблюдается повсеместно. Благо на это положительно влияет тот процесс глобализации, который происходит. И я считаю, что этот самый тренд на образование, он людей мотивирует для того, чтобы образовываться. Вот опять же, в период пандемии очень многие начали проходить какие-то курсы переквалификации профессиональной, кто-то начал вообще другие специальности осваивать. И все для чего? Для того, чтобы развиваться, и общество могло, соответственно, развиваться. Ну а как все-таки сделать так, чтобы люди это увидели?
чтобы люди это увидели? Я думаю, то, что в целом, ну вот я как, наверное, представитель молодежи скажу то, что нам, молодым, нужно сплочаться, объединяться и как раз-таки все вместе направляться в созидательное русло, что-то создавать и, соответственно, приносить что-то полезное в общество. Потому что я вот с той проблемой, с которой я не согласен среди вот молодых, это то, что у нас часто высказывается какая-то критика в адрес определенных ответственных лиц, скажем так, но при этом со своей стороны ничего не делается. Вот у меня есть очень хорошие наставники, один из которых часто говорит: критикуя, предлагай, предлагая, делай. И я считаю это таким очень правильным направлением. Ну вот о «предлагая, делай» поговорим. Молодежный парламент, насколько я знаю, старается выезжать в районы и общаться с молодежью на местах. Ну, узнавать, соответственно, проблемы, какие-то пути решения вместе искать. Что волнует молодежь республики на сегодняшний день? Так, молодежь республики на самом деле волнует сейчас, это в первую очередь проблемы трудоустройства. Ни для кого не секрет то, что сейчас работодатели, ни в коем случае это не камень в их огород, это, наверное, скажем так, подмечивание актуальной проблемы. Это то, что ты вот заканчиваешь университет, ты хочешь трудоустроиться, но ты видишь четкое требование. У тебя обязательно уже должен быть какой-то багаж опыта, официально внесенный в трудовую книжку, а после университета у тебя его нет. Поэтому выход, как правило, это у нас люди идут трудоустраиваться не по специальности. Я считаю то, что это та проблема, которую уже должны в целом в нашем обществе решать. И на самом деле, к чему нужно прилагать усилия. Насколько я знаю, сейчас в Минтруда России внесено предложение, во-первых, всех выпускников сразу считать официально безработными, и, во-вторых, работодателям субсидировать первые 3 месяца, если возьмут на работу вот свежего выпускника без опыта работы. Может быть, какие-то подобные идеи со стороны молодежного парламента звучали в адрес нашего Илтумена? Какие-то предложения по поводу этой проблемы были предложены? По поводу трудоустройства у нас прорабатывались различные, скажем так, моменты. В частности, что касается трудоустройства, это наши предложения по целевой подготовке специалистов. В частности, известна проблема о том, что ребят отправляют, готовятся, однако на момент их прибытия, возвращения после получения высшего образования, их место оказывается занятыми, они просто остаются без работы. Ну что, на данный момент у нас конкретное предложение дорабатывается. Что хотелось бы дополнить, это то, что, ну вот, какую работу молодежный парламент он сейчас проводит. Основное, скажем так, наше направление – это создание при представительных органах муниципальных образований нашей республики создание консультативных совещательных органов наподобие молодежного парламента. То есть, что хочется подчеркнуть, то что молодежный парламент у нас он полностью на общественных началах существует. У нас есть 70 членов, у нас ведется какой-то документооборот, но никто из нас заработную плату не получает. Однако, что из этого получает для себя молодой человек, он получает для себя большой опыт. Он начинает понимать то, что на самом деле власть, она готова идти на диалог с ним. И я думаю, то, что если у нас будут созданы такие, скажем так, институты гражданского общества на местах, то это поможет активизировать саму молодежь и как раз-таки даст ей возможность свои идеи предлагать, в том числе по вопросам трудоустройства. Ну, ты говоришь, в парламенте 70 человек, с этими людьми все понятно, они пришли туда, потому что им это интересно. Но если говорить в целом о молодежи нашей республики, о тех людях, с которыми удается пообщаться, которые приходят, насколько вообще интересно в нынешнее время молодежи заниматься именно политикой? Так, тут мнения уже на самом деле расходятся у многих, как и у экспертов, так и у людей, с которыми я работаю. Да, часть определенно считает то, что интерес к политике возрастает. Ну, благо у нас в прошлом году был принят федеральный закон о молодежной политике Российской Федерации. Однако, все же большая часть, по крайней мере, тех, кого я знаю, тех, на кого я опираюсь, они подмечают то, что интерес не только у молодежи, но и у общества в целом к политике падает. Это та тенденция, которая наблюдается не только там у нас в республике, в Российской Федерации, но и в целом по всему миру. Это повсеместное явление, с которым, к сожалению, наверное, нужно считаться и
усиливать свою работу в информационном пространстве. То есть мы с вами сейчас живем, ни для кого не секрет, век информационных технологий, у всех из нас есть телефоны, и если ты хочешь, скажем так, коммуникацию с народом улучшить, то, я думаю, нужно и повышать свое присутствие в медиапространстве. Ну, еще одна из тенденций, к сожалению, последних лет – это снижение возраста, скажем так, людей, которые попались на уловку и преступникам, и каким-то сомнительным дельцам. В общем, это понижение порога правовой грамотности нашего населения, в том числе среди молодежи. Почему? С чем это связано? Или все-таки наоборот есть какой-то позитивный момент, что молодежь активно начинает изучать законы, свои права отстаивать и, скажем так, юридически подковываться? Я лично сторонник мнения того, что у всего плохого есть и какая-то хорошая сторона. Да, в действительности это очень грустный момент, то, что люди потеряли свои деньги, сбережения, которые наверняка были получены непосильным трудом. Однако, в действительности у людей сейчас возрастает потребность повышать свою правовую грамотность. И вообще проблема повышения правовой грамотности, проблема повышения финансовой грамотности, это сейчас, я думаю, очень актуально, востребовано, и люди желают этот самый свой уровень повысить. Ну, ты возглавил молодежный парламент в начале года. Какая работа проводится сейчас? Какие планы на остаток этого года? Так, ну, я уже успел сказать о том, что мы сейчас прорабатываем, скажем так, создание молодежных палат при представительных органах наших муниципальных образований республики. В частности, эта инициатива молодежного парламента уже поддержана в Чурапчинском улусе. У нас там активно идет работа по организации деятельности. В частности, положение уже принято районным советом депутатов. Также наше положение, наше типовое положение, оно было одобрено, затем, скажем так, переделано под требования и принято в Намском улусе. То есть их районный совет также поддержал эту инициативу. Сейчас там работа ведется. Мы, конечно же, понимаем то, что такую работу нужно проводить системно, без финансового обеспечения. Этот вопрос достаточно будет проблемным, поэтому мы вместе с командой не так давно написали грант. Соответственно, мы участвуем в конкурсе грантов главы Республики Саха-Якутия. Недавно прием заявок завершен, будем ждать результатов, посмотрим. Что касается, помимо этого работы, это вопросы непосредственно коренных малочисленных народов Севера. То есть мы прорабатываем определенные предложения там, которые, допустим, касаются финансовой поддержки тех студентов, которые в действительности владеют языком, своим родным языком, по направлению, скажем так, образования, науки у нас прорабатываются предложения, в том числе, которые охватывают такой момент, который у нас, опять же, появился благодаря веяниям прошлого года. То есть те проблемы, которые были связаны с дистанционным обучением, дистанционным образованием. В целом, молодежный парламент, я повторюсь, у нас общественное объединение, и что самое главное, хотелось бы до людей довести, это то, что мы открыты для их идей, для их предложений. И если есть какие-то сомнения там, в том, что идея она стоит того, ну, главное к нам обратиться. Мы поможем эту идею, скажем так, со всех точек рассмотреть, но и даже грамотно упаковать. Нас очень хорошо поддерживает Государственное собрание в том плане, что они открыты к рассмотрению наших идей, предложений. Членов нашего молодежного парламента всегда практически постоянно приглашают на заседания профильных комитетов, и, соответственно, ведется у нас работа с депутатами. Ну что ж, Антон, я благодарю тебя за эту беседу. Спасибо, что ответил на наши вопросы. Ну и, безусловно, успехов в работе и с праздником. Благодарю. Это была программа «Актуальное интервью». Гостем нашей студии был Антон Васильев, председатель Молодежного парламента республики, студент Северо-Восточного федерального университета. Берегите себя, не забывайте носить маски и соблюдать социальную дистанцию в общественных местах. До встречи в эфире.